Ну что, вот здесь вот ящик трудно было сделать. От всему виной подоконник. Итак, у нас есть подоконник, который переходит в рабочую зону. Соответственно, он выпирает из стены. Чтобы духовка спокойно открывалась, чтобы ящик спокойно выдвигался, нам нужно было сделать вот такую заглушку. Да-да, именно такой высоты. Но мы могли заработать денежек, поставить туда систему Bloom, чтобы она выдвигалась вот настолько. Заказчик не смог бы пользоваться и просто бы переплатил. Но так как мы частная компания, мы просто поставили заглушку.